Это в три раза дешевле, чем Сика. Почему? Потому что Сика не делает ленту, Сика заказывает на другом производстве. Да? А мы делаем все сами. Клей герметик, ленту и праймер. Сейчас у меня в проекте Кан, Республика Киев. Это, чтобы вы понимали, 18 гектаров супермаркета. С американскими горками внутри. Там такое сейчас строится, что просто думаю. Потом Киев, да, Печевский мост, там первый модель не приклеен был. В принципе, проект есть, если интересно, могу рассказать об этом. Да, давай. А, вот приклейка нашего стекла. Тот же самый клей герметик 550 -й. используется точечно, да. либо же маленькими плюшками, либо же вот такими точечками. Но при этом монтажная лента используется, ну, 2536, ну, например, та же самая. Дешевая лента с Она а держит стекло, пока леги в этих И это правильное соединение, Если говорить о шкафе там, где нужно приклеить зеркало к полимениуму профилю, то там мы используем резюмение. Потому что там идет окантовочка вот такая, стекло приклеивается к профилю, потом профиль направляющий. Все. Вот это правильное соединение. Я не рекомендую... использовать почему? Потому что тоньше -то или почему? Ну, почему? почему? Потому что в большинстве случаев у нас нету с обратной стороны плоскости, просто зеркало. Зеркало и алюминиевый квадрат, да. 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 Но у меня не было да. Поэтому мы используем ленту 4941, что в принципе сейчас уже два производителя, один из них немецкий, который на территории Украины собирает эти шкафы они используют только ленту. Или даже спецификации прописано на шаре. Вот.